Вы знаете, об обороне Днепра э, от россиян написаны книги уже. И это действительно была фантастика, когда именно Днепровская элита, мы сейчас поговорим, Днепропетровская тогда еще элита, Днепр... мы об этом обязательно поговорим, э, стала на защиту украинской государственности. И именно сопротивление в Днепропетровске, в Харькове, в Одессе разрушило Кремлевский проект Новороссия. Да. Как вы? со своей позиции депутата Днепропетровского городского совета видели происходящее в городе. Вам было тревожно? Безусловно, было тревожно. Это всех касалось и мало того, на тот момент люди максимально старались обезопасить себя. То есть слышали мы часто, что происходило в Донбассе. Пример как плохой как был, семь да? Да, как, семь как, семь как семьи не могли выехать, как у них отбирали автомобили, убивали прямо на месте. Угу. Мы это все знали. Мы готовились к этому. Но вопрос в том, что, понимаете, э, я вам искренне говорю, вот если бы захватили Днепропетровск, Украины бы уже не было. Я согласен. Абсолютно. Я согласен. И даже вот почему цель была Днепр, а не Донбасс. Опять же я скажу про Донбасс. Там производится металл, там есть уголь. Для того, чтобы произвести тонну металла, обязательно нужно сколько-то тонн воды. В Донбассе воды нет. У нас есть канал, который называется Днепр Западный Донбасс. И воды нет, и металла нет, и там содержать эту территорию Россия не вытянет. Сегодня он до сих пор работает по одной простой причине: там население, там даже не население, там наши граждане. Понимаете, в чем проблема? Очень двойственное чувство, очень двойственное. С одной стороны, как бы аннексированная территория по международным конвенциям ну, содержать по сути дела население обязаны оккупанты, угу. но с другой стороны это же наши люди. Если мы прекратим абсолютно какую-либо помощь, как люди будут относиться к нам?